Володя, Володя, мы Володя, не Володя не а не теперь до руку, до руку. Это не дома, не надо меньше. Тебя не, не сильно. Что там? Не, не, мы разом, я разом с лобцем. Я... Куда, в какой? Я в какой? 20 человек. Признай, какой? Вот это Шевченковский район? Да, признай, 12. люди, не Ви смілива людина, коли за вами 30 осіб стоїть. Будь ласка, руху і будете відповідати згідно з діючим законодавством за те, що ви наговорили. Пудлас. А за то, так, так за то, что вы наговорили, вы будете отвечать? Может, вы еще да, сходить? Вы, да, пуль, вы пуль, будете пуль. отвечать за да, то, что вы наговорили? Да. Я всегда отвечаю. Вы будете отвечать за то, что хочу... вы распространяете я такие я материалы? Я да, отвечаю, молодой человек. Если это будет признано той литературой, о которой вы говорите, вы уже перестали матюкаться, юноша? Да? Уже перестали матюкаться? Тон попроще, пожалуйста. Еще раз. вы наш тон попроще, пожалуйста. Еще раз. Тон общения, пожалуйста. Еще раз. Тон общения, пожалуйста, попроще. Я такой же гражданин Украины, как и вы. Имею право по выражаться так же само. Вы свободно можете выражать свои мысли. По происхождению? А. а что с личиком стало? Я... Вот а что с бровкой стало? Ва. По происхождению? Я, я, yeah. по демо я демо могу вильно спілкуватися с вами украинскую мову. Что вы с ходите? А да. что, кто Вы военизированная охрана или что? А Причем тут нет, военизированная охрана. Это Шеврон. Книга я почему? Символом. Потому що я вийшов только що з книжного магазина. Не Это говорите, я вам не холоп і не. не... Про, Проїзна 12. Зараз вот, ми будемо там документувати. нами Я їду з хлопцями. Це свідки. Я хочу, щоб, щоб разом зі мною вони хочуть разом зі мною. Декілька. Да, да, щоб запротоколювати. ось людей, які погрожують, наприклад. У мене не, не автобус. Ви питаєте, ну, за акції, я не а знаю. А ви не погрожуєте? Людина, Чим? Хто говорив? У вас тут ночи ну, проедели, а там с половиной разберутся. Я Я сказал, да. что группа Друпа... оси за предыдущую змовою, да, є да, така да, криминальная да. статья. А да. да, да. вот. тепер ну, отказываетесь. що ну, ви довести до Ні-ні-ні, Володю, Володю, треба їхати, треба їхати. Ви ж, вы же, вы же українець. Ви поважаєте закони, які є? есть. так, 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 Навіть посвідчення своє показав. Ви бачите, так? Ось а, то я вас хочу попросити. Будь ласка, поважайте Фривучі, закони, які діють спривати. зараз в Україні, Фривучі. які б вони гарні, а чи погані не були. Так. Добре? Так. Бо я цей кажу, хлопець, наприклад, радуська. наприклад, ось ви, ви, так, ви, дож... так, ви, так, ви казали, ви не що, не скобайте, що я там якийсь антічого Оця людина тільки що мені сказали, що у мене обличчя не українця. Це Так и не тикайте мне не пальцы. Не-не-не, Володю, Володю, то это образа или не образа? О, за национальную... Эти и... все это, я же не позволяю Вы позволяли мне тыкать! Я вам это сказал. И, и надо вообще за счет После того, как вы мне начали тыкать... После того, как вы пришли, не представившись вообще, сразу я начали... Я показал на всех, даже причать. документы. Что вы перебиваете? Вы же такой начитанный. Это в книжках учат перебивать. Я показал свои документы даже. Вы свои показали? Показал. Показали. Куда? Так да, всем я показывал. Я милиции всем показывал. Вы мне скажите, а в какой-то книжке учат, что красиво перебивать людей. Где Значит это указано, так. что это является правилами этикета а общения? Вы не Даже сейчас опять Молодец. не Это в какой? Я читал много. Но в какой я книге указано больше. о том, что в правилах этикета общения указывается, что красиво людей? Вы вынуждены, вы за мной общались, так, матом. Матом. Не да, общались, общались с матом. Понимаете, я хочу с площадками Поэтому я ладно. не верю в то, что вы хотя бы одну книгу. Да. Продайте мені, будь ласка, цю книжку. Ми зараз Майде... поїдемо. Ні -ні, в РОВД. Давайте ви мені ми спол... В Проведе поїдемо. Ні, купимо цю книжку. Дивіться Т і ми їдемо в проведе. Ви ж хочете, ви шкотите? Ви хочете, ви хочете добитися закону чи ні? Ні, я хочу, ні. щоб я цю книжку купив. Пытаю. Вот это я представники закона. а чего вы не продаете? продаете это я закона. Мы, мы едем сейчас на Я Я куплю. Давайте я ее куплю. я ее куплю. Тут, тут. Это книжка в руку. Это Ну так вот, смотрите. Один момент. Один момент. Хочу купить, мы передали на экспертную цифру Один Нет, нет, не, Один момент

Володя, Володя. Так что, Бри? Володя? Сейчас буде... Давайте... да, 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 да. а будет цепь. Это было напалено. Почему мы не можем? Смертный будет. Послано а на экспертизу. Я сейчас не, не знаю, почему что... мы её делаем. Ты... Что ты хочешь? Что, что? Что, а что это такое? А это? Алло. Так, а что это а такое? Алё! Так, киница, что вы думаете? Да стоит, давай. Книгу а давай. А так, детям. Взрослый, успокойся. Почему мы их выпустили? На, взрослый, блять. Ребята, да успокойтесь, был... пожалуйста. Не я не сказал, <свят> что тут половина дебилов. Без драки. Я что, вам угрожал или что? что, что, что вы сейчас делаете? Вы провокант, что вы сейчас делаете? Забирай. Книжку выхватывайте, блядь. Нас забирай книжку. Сюда, Иначе не людина нас образовала. Правда? прикрываете яка Нет, пускай сначала нам эту книгу дадут. Проявитель. Ну, я вижу. Согласуря. Ви ж ні нічого реально. Пускай спочатку нам цю книгу продадуть, а потім вже поїхати, почекати. Давайте ми з ним поговоримо, хочемо розібрати. Почекайте, ви такі сміливі. Рука прикладається, зараз використовуйте ви, а я це, це фіксую на камеру. Ви поговорите, що ви провокуєте дітей. Вона хоче показати, який він крутий. Він нас ображав, що він... Почекайте. Він нас сказав, що тут було... Я прошу вас, поедем, тебе разберемся. Так да нет, говорю, не не Когда у вас три человек здесь, придурок. Так вы смелые. Да говори за да. тебя, продай нам эту книгу и да. поедем. Так, так вы смелые. Вы дальше. думаете, вы что думаете, я фамилию вашу не запомню? Ну же я так что, вы сейчас провоцируете. Навище вы провокуете нас. Навище вы провокуете нас. Володя, на секунду. Володя, на секунду. Простите, а вот еще Такие Тем, что вы сказали, что, что вы запомнили его фамилию, это была угроза? А как Man. это понимать? Потому что он мою фамилию. А как это понимать? Дайте мы поговорим. На документы поговорим. Это была практически прямая угроза. Коли він сказав, думайте, я не запомнив вашу фамілію. Я тебе зараз басу прямо зі. Людина сказала, що половина тут дитина. Оця людина образила, нас не протоколюють. Що ви хотіли? Оця людина сказала, що тут половина депіли. Ви розумієте, що ви запам'ятали? не украли. Запам'ятаєте. Ух, вас много, блин. Я снимать не смогу. Людина сказала, Продайте нам книгу, чтобы у нас тоже что-то было на руках и поедем. Хотела... Она вам не принадлежит книга. Так будет. продайте! Чего да, вы ее боитесь да, Вы да, боитесь, да, да, вы да, боитесь да, чтобы да, у нас да, была против да, вас да, какая-то да, конкретная да, улика? улика? того, что вы наживаетесь на том, что угнетает украинский народ. Вы смешной человек. А вы не менее смешной, на самом-то деле. Не подмигуйте мне, вы мне не симпатичны. Обратно. Девушка. Мы сейчас сейчас бурен, чтобы вам нравится. А, нравится. а мало ли кем вы себя считаете, я вас не знаю. Чтобы, вас, чтобы вам нравится. Я не знаю, кем вы себя Сон, считаете. Человек, был. Этим что вы, мистер. что вы скажете, а? О, стой, Причём, давай, тот, о, тот, тот, о, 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 что? Да, да, да. Не, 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 я его не Нормально. С этим все. я его не привел Чтобы а Вы понимали. приводят собак и животных. Он с ним пришел. Это Ну да. Гордость Украины. я вас прошу. Ди, объясни ему, скажи

нет, есть, вы вы... Есть. Вы, на на, на, на территории Украины есть только а один закон, понимаете? Да, вашего закона быть не можем. Только а а а закон для всех граждан есть. Что еще раз? Продайте мне книжку. Я смотрю, вы можете продать? Простите. Один момент. Один момент. Человек пять ваших сотрудников полчаса назад говорили о том, что это не ваша книжка, не с вашего магазина. Они ее впервые видят. Как вы можете это прокомментировать? Пока никак присутствовал при этом. ребят. А мы Я вы не могу можете? присутствовать. Я слышал точно так же, что несколько сотрудников говорили, что вы пришли, вели себе за хвалу матюкалися. Матюкалися, вы разумеете? Ну, ухвалу, в книгарне так, так не можно себя что... поводить, разумеете? Во-первых, давайте начнем с того, что если вы уже затрагиваете про то, что в книжном магазине нужно себя вести более культурно, то почему тогда, когда вы пришли, вы начали кричать? Вы стояли в книгарне и заважали, и против Почему я захотел... прошу вас, поедем на Удэ и Я захотел эту книжку купить. Вот. Мужчина, не... а чего вы меня не слушаете? Вы не не хотели купить книгу, ебать. Жень, почему как, как только вы слышите ну, вот, о чём-то... Вот вы сейчас даже материтесь. Почему Зачем? как только вы я слышите о то Я же с вами так не позволяю себе разговаривать. Я старше вас два раза. Почему как только идет что-то, что компрометирует вас, вы сразу же игнорируете? Еще раз. Почему вы игнорируете все, что связано с делом? что Это вас компрометирует. Нет. Чего Ой, не я поживаю. его буду вести? Чего, Чего, чтобы за то, что вы его прозрачили, чтобы вы его не обоссали. Алло, а друга не надо. Не говори, что опасал. Я не могу экспертизу сделать, или не, не пьяный вы? Да, <laughs> да и, <laughs> и вас. И меня, да. Гораздо, даже если пьяный. Я же предлагаю, вырешить конфликт в районе. Не рожай, не понимаете? Что? Не, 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 ну так что вы, не, не, не. Чего вы писаете? Вы хотите писать? на эту книгу или подтвердите слова ваших сотрудников. Тому, що не Вот они ігнорируют, блядь. Ну что ж ты игнорируешь, что такое. Діяти так? згідно з законом. <плес> Поїхали в РВД, там ну, будемо розбиратися. А згідно з законом книги <плес> покупаються в РУВД, блядь? Причем вы так зараз, опять, блядь... Да потому что Хорошо. вы выводите Женя, из себя... Женя, вы ведете себя Хорошо. неправильно. Вы выводите но из, но из себя Украины просто. Книги покупают вот этот ваш наглеж, это ваше покупают. игнорирование, ну, это ваше поведение, выводит книга. из себя. На продаже да. стояла книга. А Вызывает желание вопреки... Мы, мы сейчас говорим о том, что вы пришли и мешаете работать. Мы украли что-то, мы сделали, мы кого-то побили, мы кого-то что-то обидели, блин. чем? Мы, блядь, испортили ваше имущество где-то. Мы стояли книгу. на первом этаже книжного магазина. Ну, что мы сделали плохого? Большой толпой матерились, ну, угрожали, хорошо. этим самым это мешали противореч... работать книжному магазину. Это противоречит магазину. закону да. Украины. Да, Чем же? К криминальному Причем кодексу. Хорошо, окей, А потом его. в МТМ разберутся люди, хорошо. которые Какие реально... Люди? Что мы сделали плохого, алё? Какие люди? О чем, о чем тут разговор может быть? Ну, мы, люди, мы хотели продаваться вы... Давайте да пойдем да, по ступеньке это... логики. Мы Подожди. хотели купить книги. Давайте невозможно, с это невозможно Помолчи! Почему не продают Подожди. Почему? По логической ступеньке давайте пойдем. Давайте начнем с того, что если бы вы не так, позволили можно -то распространение вот таких материалов людей, у вас. Чего как бы, вот что что вы, вы говорили. Чего вы игнорируете? Вы же у нас такой начитанный, такой умный. Чего вы игнорируете? Вы чего-то боитесь? Вы, вы гордитесь боитесь тем, отвечать? что вы не умный? Вы, или бо, как вы вообще? Ну почему вы мне вину ставите то, что я умный? Скажите, пожалуйста. Я не но ставлю это вину. А Это я говорит о том, что вы смеюсь. гордитесь тем, что вы не умный или как вообще? Не, я смеюсь с того, что вы. Я, я я я не могу вам запретить смеяться. Смеетесь. Но при этом на самом деле вы реально ниже плинтуса. Ну и вот это что такое? Что такое? Вот это что такое? Что здесь такое? Что такое? Что тут такое? Ну, что слухово? Я вам еще раз могу сказать прямым текстом и прямо смотря в что я смеюсь над тем, слышите меня? Я смеюсь над тем, что вы представляете себя как высокоморальным он, начитанным он, человеком, он, но вы не умеете он, вести беседу, и вы не можете отвечать на вопросы. Если вы не можете отвечать на вопросы, это говорит о том, что у вас не работает мышление. Как у вас может работать мышление, если вы такой начитанный и высокоморальный человек, как себя представляете? Я даже не услышал 20% вашего вопроса. Потому что ваш уровень развития, наверное, зашкаливает на том, что вы не можете слушать. Вы же такой высокоморальный, такой да. начитанный, mm -hmm. такой великий человек. Я это сказал? А как вы можете тогда да, не слышать? У вас со слухом что-то не так? Я слушаю вас. А вы не пользуетесь приборами для, для, для съемки? улучшения слуха? Нет. Вот для я съемки? вот его не наблюдаю у вас. Да вот если у вас проблемы со слухом. А представьте, вот вы будете переходить эту дорогу, машина ну, вот едет, сигналит, смысл? вы не услышали, Какой смысл дили. с вами общаться? Вот скажите, пожалуйста. Я стою, например, вы меня за пять минут 10 раз Во оскорбили. Ну, Во-первых, с вами лично. Во-первых, с вами лично. Общаться я даже не имел близкого желания. Вы пришли, mm. начали если кричать, вы не имеете... грубить, э -э поднимать пожалуйста. тон. И на ми, даже на, еще раз подтверждаю, даже не представившись. Подтвержду такого слова нет вообще. Вы знаете есть об этом? Его, чё, есть. Словам. Нет такого слова даже. Вы знаете? Хорошо. Да, так что вы хотите вот, Купить книгу? Ну, да. Нет, нет. Купить книгу и направить ее отобрать. Есть, вы еще ее Если бы мы хотели отобрать, мы бы это да. сделали час назад. Вам Если запропонували нам, прийти чи проїхати з нами. Згідно Тару законодавства. А, а нам потрібна книга, щоб пояснити... Чому ми повинні в РУВД покупати? Вона вже піде як вещдок, ви розумієте? Як він нам зараз продав? Ні за чого кошти втрапити? Вони вже в РУВД повинні покупати. А піар потрібен некоторим людям просто. От і все. А їм книга все одно. Як книжка називається? Скажіть, будь ласка. Ну яку книжку? Ми її бачили. Покажіть книжку. Ну от, вона у нього в руках. Да. Вот не она не себя, у него в руках. Товарищ милиционер, ну можно? Смотрите, объясню ситуацию. Вот эта книжка реально прямыми словами в украинский народ. Я не Дайте <зас> я вас прошу, пожалуйста, не перебивайте, я вам расскажу, а потом я выслушаю вас, хорошо? Смотрите, вот эта книжка реально... Ну блин, ну хоть вы, пожалуйста, не власть, ну сказать пытаются. Садиська, иди спать. Смотрите, да. ми прийшли спочатку. що це за книжка? чому вони розповідають? Вони почали говорити о том, что це було. Відходьте. Товариш міліціонір. Відходьте у ваш. Товариш міліціонер. Так, да, я вам розповім зараз. Вот, сейчас. Забирай. Ви можете мені послухати, послушати, пожалуйста. Я вам поясню, якщо ви хочете це оформити, то для цього ця книжка, ви її не заперте. Вона як мечток іде, ви розберете. По вот наклейке сейчас яквешдоки, зачем у, у них две такие есть? А какая разница? Сейчас Одну данный... мы купим, вторая будет вешдоком. На данный момент Но. сейчас у нас яквешдок. Одну а мы, мы купим, вторая будет вешдоком. А, а если раз... купил, вы сейчас их соберете, то получится что у нас нет вешдока. получится, что у нас Мне надо извлечь сторону. Правильно. Если 4, мы остаемся 5, без 5, этой 5, книжки, смотрите, Если мы останемся без этой книжки, смотрите, он забрал ее категорически. Не хотят нам продавать. Он понимает, что эта книга реальная угроза его бизнесу.

Мягко говоря, засунет в жопу весь ваш бізнес. Хто хоче зробити? А дайте книгу міліцію значала. Ми зараз йдемо всі на проїзну 12, все організовано, ніхто не... Подивимся, що вони будуть. Ще, хто? Хто ми, всі, ні, ні. ми не їдемо, ми пішки йде прийдемо. Не треба всі дати машину. Ми не. йдемо да. окремо. А ми чуть-чуть. тут трохи чуть -чуть. запасний буквально. варіант, тоді ще хлопців з Майдану. А якщо ви виберіть нормальних чоловік, скільки вам 3-4, по потрібні, ну не да. треба там 200 чоловік, ви розумієте, Надо, треба, бо я бачу, щоб з такими людьми розмовляли. Треба чоловік мало. Ну що, дайте нам поговорити.

Володя! Володя, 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 никто не едет, мы все идем. Погнали в райдел. Мы все идем, никто не едет. Блять, погнали в райдел. Подожди, тихо. А что это? Это тут написано, ай А ну прочитайте, что там написано. Да. Да. Что там написано? Да. Никто ну, не едет в середина. どうもお世話になります Все-таки валите? Да. сейчас. <laughs> давай, говорю. Блять. А а район, да? давай! А, вот Ты Давай. Ты был... а ну, там... так это мы Ты сначала... Мы сначала... Ты сначала... Блять, как раз-то Чоколовский звонил. Так, сейчас идем! Плоти, <свистит> мы на своей земле, нам не мае че ж, иди убоятася, и так далее. Кай за три мае, блин. За каждого нашего задержанного мы будем давать гидну ответ. Дай бояться. Ну вот все разом. А Если что, завтра полный сбор... Он говорит всех задержанных.